Привет, меня зовут Аполлинария, и сегодня я хочу рассказать об осознаниях, которые у меня были на пути в принятии опыта сексуализированного насилия. Прежде всего, я хочу сказать, что я думаю, что если ты здесь, значит, ты тоже проживала этот опыт. Я очень горжусь тобой искренне, я думаю, что ты очень сильная, раз ты пришла и смотришь это видео. Я думаю, что очень важно и ценно чувствовать, что ты в этом опыте не одна, поэтому давай побудем здесь на время этого видео вместе, в принятии, в спокойствии и в безопасности. Я коротко начну с вводного обо мне. Оно заключается в том, что я трижды проживала сексуализированное насилие, и последний эпизод был продолжительным, растянутым во времени, и он завершился, когда мне было 16 или 17 лет. И к осознанию опыта насилия я пришла только к 22 годам. Я думаю, что это случилось, потому что я оказалась в безопасных отношениях. К тому моменту я начала испытывать чуть меньше стрессов, чем было до этого. И психика такая: мы можем над этим поработать. Окей, у нас появилось для этого пространство. Давай сделаем это. И первым этапом в осознании этого опыта было то, что я перевела случившиеся со мной эпизоды насилия из категории «я ничего об этом не думаю», и да, это было, но я предпочитаю это не вспоминать и никак не называть, никак не классифицировать, в категорию «да, это было со мной», и это было насилие, со мной случилось сексуализированное насилие. Для меня было абсолютным открытием, когда я назвала человека из первого опыта сексуализированного насилия педофилом. Я поняла, что это не просто была вот такая вот ситуация, и там не просто был вот такой вот мужчина, это было насилие, и это был педофил. Это было сложно, потому что воспоминания накатывали лавинами. И я вспоминала и проживала эти чувства, и для меня это все было открытием. Конечно, было как бы спокойнее и легче до этого момента, когда все эти чувства были просто заморожены. Но я понимала, что обратной дороги уже нет, и я точно могу стать сильнее, если я это проживу. Во втором этапе я отдавала вину за произошедшее насильникам, и я осознавала, что моей ответственности в этом опыте нет нисколько. Я нисколько не была виновна, я нисколько не провоцировала. Причем это было сложно, потому что рядом с насилием переплетено очень много других чувств. В своем третьем эпизоде насилия я рассталась с молодым человеком, с моей первой любовью, потому что я не смогла понять, что меня изнасиловали, и я чувствовала себя частично ответственной за случившееся. Во втором эпизоде насилия вину насильнику мне тоже было сложно отдать, потому что там происходил груминг. Груминг — это выстраивание тонких личных эмоциональных отношений между жертвой и насильником для того, чтобы жертве было сложнее разлепить произошедшее, потому что есть эмоциональный контакт с насильником. Когда я проходила этот этап, разблокировалось очень много соседствующих чувств. Я чувствовала жалость к маленькой себе. Я вспоминала маленькую себя, и я понимала, что этот маленький ребенок этого не заслужил. Мне было ужасно себя жаль. Я чувствовала огромнейшую злость. Это была, мне казалось, просто вселенских масштабов злость. И я всегда считала, что ненависть — это очень громкое слово, и я его никогда не употребляла. Но здесь я прямо чувствовала ненависть. Еще в этой точке у меня разблокировалось чувство несправедливости к тому, что такое вообще в этом мире есть. И еще мне стало страшно. Мне стало страшно находиться на улице, находиться рядом с другими мужчинами. Я буквально шла выкидывать мусор в нескольких метрах от дома. Я просила моего молодого человека быть со мной на связи. И вот этот второй и первый этап в осознании опыта пережитого сексуализированного насилия очень тяжелы тем, что очень много эмоций. Они накатывают лавинами, и тебе приходится это выносить. Хорошая новость в том, что это заканчивается, и в том, что с этим могут помочь психологи. Для меня действительно переломным моментом стало, когда я обратилась к психологу, причем у меня не было финансовой возможности оплачивать, и мне повезло, что я нашла возможность бесплатно позаниматься с психологом,
И это удивительно, и, возможно, кто-то меня где-то в комментариях осудит, но мне хватило 4 сессий для того, чтобы этот опыт проговорить, переварить. Я поняла, что мне больше нечего обсуждать, что мы обсудили все, что я хотела, все, что я могла на тот момент. И это очень сильно помогло мне снять тревогу и напряжение, которое у меня было в этом периоде, и приступить к следующим этапам осознания. Я прям выдохнула, мне это очень сильно помогло. Когда я работала с психологом, у меня очень сильно переключилось восприятие. Когда я рассказала, знаете, я чувствую свою ответственность до сих пор за происходившее в 3-м эпизоде, потому что я ведь уже была взрослой. Я могла уйти, я могла убежать. Это происходило со мной на работе, со стороны начальника. Мне было 17 лет. Я уже была сознательной. На что он мне ответил: Полина, представь, что эту историю тебе бы рассказала твоя подруга. И я представила, что бы ты чувствовала. Я сказала, что я бы чувствовала, что я очень сильно хочу ее поддержать, обнять и сказать ей, что она ни в чем не виновата. И нет, она не взрослая, она школьница. Она, черт возьми, школьница. Это нормально, что она не смогла убежать. 3-й этап случился вследствие пережитых мной осознаний в 1-м и 2-м этапе, и он заключался в том, что я выстроила границы в сексе. Мне казалось, что они до этого какие-то у меня есть, но нет, мне казалось, я рассказала своему молодому человеку, с которым мы уже год были в отношениях, что, знаешь, дорогой, теперь все немного изменилось, теперь нельзя так, так и так. Я поняла, что до этого секс был для меня большим триггером, как сам по себе, так и его элементы. И, возможно, да, это из боли и травмы, зато мне так комфортно. И я сделала так, чтобы обходить острые углы в сексе, и благодаря этому почувствовала, что, оказывается, секс — это про огромную любовь. И это очень приятное осознание и очень приятная трансформация. 4-м этапом я интегрировалась в среду разговоров о сексуализированном насилии. Я подписалась буквально на все телеграм-каналы, которые освещают эту проблему, которые мне известны. Я не читаю их постоянно, я не читаю триггерные моменты, я не читаю эти каналы, когда я не готова читать, но все-таки теперь они есть в моей жизни, и теперь я чувствую, что вообще-то это большое комьюнити. И в один день в одном из каналов, на который я подписана, Центр Сестры, объявили о том, что они будут проводить групповые сессии для переживших сексуализированное насилие. Мне повезло, я попала в эту группу, и вчера у нас была 8-я из 10 встреч с девочками. Это невероятно ценный опыт. Я так благодарна, что эти девочки есть в моей жизни. Мы все делились своим опытом насилия и давали друг другу поддержку. Мы принимаем друг друга в опыте, который с нами случился, и это безоговорочно. И благодаря этому я смогла получить еще 2 осознания. Первое заключается в том, что я поняла, что то, что со мной неоднократно происходило насилие, не говорит о том, что я плохая и девиантная. Это говорит только о том, что насильников очень много в мире. Опять же, ты не виновна в том, что тебе встречалось несколько таких неблагонадежных людей, и даже людьми их сложно назвать. А еще я пришла на группу с запросом, что я не знаю, как это произойдет, но будет очень круто, если, когда я вижусь в своем родном городе со своим бывшим насильником, это происходит примерно 2 раза в месяц, случайно, я бы не чувствовала себя подавленно. И это случилось. Для меня это буквально ощущается как волшебство и магия, потому что я не ожидала такого результата. Но в какой-то момент, когда мы вместе с этим мудаком сидели в одном ресторане, и я очень удачно сидела за ним, я смотрела на него, и впервые вместо того, чтобы чувствовать себя обессиленно и чувствовать себя в какой-то абстракции и в вакууме навалившемся, я смотрела на него и думала: какой же ты чмошник. Какой же ты мудак, как же мне не повезло тебя встретить, и это ты виноват. Я сильная, я ни в чем не виновата. Я очень крутая, что я смогла этот опыт осилить и переварить, а ты, урод, ты виноват.
Такое отношение для меня оказалось навыком. Из-за того, что я вижу этого человека периодически, мне приходится этот навык развивать. Но я очень довольна собой, что я этому научилась, что теперь я знаю, и я прямо при нем говорю, когда мы, например, стоим в очереди, своему молодому человеку, типа, о, это за нами стоит мудак. И я намерена в следующий раз, когда я его увижу, заговорить со своим молодым человеком о сексуализированном насилии и о том, что насильники полные козлы, иногда ими бывают работодателями. И пусть он знает и чувствует, это он не прав, а я сильна. И я смогла эту силу в себе почувствовать. У меня даже пробежали сейчас мурашки, и я каждой желаю того, чтобы вы так себя чувствовали рядом с насильником. Вы правы, и вы сильная. А он почти никто. Пятым этапом я поняла, что я хочу бороться с сексуализированным насилием. И я хочу, чтобы это стало делом моей жизни. Моя миссия — это изменения в России такие, чтобы следующим поколениям было жить безопасней. У меня большие планы, но первые задачи — это вести просвещение в таких видео, которые я снимаю сейчас. И я точно осознаю, что этого пятого этапа не было бы, если бы не было, например, групповой терапии в сестрах. Мне очень важно чувствовать комьюнити. И, честно говоря, я думаю, что это нужно всем нам. Если вдруг кому-то это поможет, я хочу рассказать о том, благодаря чему я чувствую, что я не одна. Во-первых, я начала разговаривать об опыте сексуализированного насилия со своими знакомыми. В моей голове случился прецедент. У меня как бы сменилась картинка. Раньше мне казалось, что я одна в этом, и я не могу ни с кем вживую про это поговорить. А теперь я просто знаю, что я не одна, и я могу об этом поговорить. И не важно, что у меня есть для этого всего один человек. Еще я пишу в Threads. Это как бы родственная Инстаграму соцсеть текстовая. И там девушки периодически пишут о своем опыте сексуализированного насилия или о том, что они стали свидетелями сексуализированного насилия. Ну, то есть им, например, про это рассказали дети, с которыми это произошло, или племянники и так далее. И я стараюсь поддерживать в комментариях, я стараюсь помочь расставить правильные акценты и чувствую в этом свою маленькую борьбу. И это поддерживает меня и помогает чувствовать значимость свою и не одиночество. Ну и, конечно, меня очень поддерживает мое присутствие в группе поддержки в центре сестры. Я очень надеюсь, что мы с девочками не потеряемся после того, как группа пройдет, групповая терапия пройдет. И я искренне желаю каждой, чтобы вы почувствовали, что вы не одна. Я безумно вами горжусь, если вы досмотрели до конца. Вы большая молодец, и вы очень сильная, что вы справляетесь с этим опытом. Я очень сильно хочу вас обнять, поддержать. Пожалуйста, помните, что вы не одна. И если будет нужно, возвращайтесь на этот канал. Я надеюсь, что здесь вы сможете найти поддержку и понимание. Спасибо, что посмотрели это видео. И, пожалуйста, позаботьтесь о себе сейчас. Сходите, сделайте себе чай, сходите на прогулку, покатайтесь на роликах, на велосипеде, на чем угодно, что вы любите. Пожалуйста, не будьте одна и дайте себе душевных объятий.